Друзья, про Gaga PG 610W. Я вам объясню. Дело в том, что у нас уже был 600. Это был неплохой проектор, а этот прям вот вообще доработали. Объясню. Я недавно выпускал обзорчик на TD98 Pro, и прям там проектор просто сумасшедший, он классный, он реально очень яркий, очень крутой, там его можно использовать без ТВ-бокса полностью. А здесь у нас проектор, я вам скажу, среднебазового уровня, как я это называю, и очень неплохо про Gaga над ним поработали. Он очень яркий, 25 тысяч люмен оптических, не путайте с ANSI, не путайте с LED-люменами, есть разные оптические LED-люмены, это зависит от момента измерения, когда замеряют на линзе, на экране, либо на источнике света. Это разные вещи, то есть вы должны понимать, но это очень яркий проектор, которому, наконец-то, в который они влепили процессор и прислушались они в принципе, потому что там в старых версиях был процессор High Silicon на 1 ГГц 200 серии, V200, по-моему. А здесь, наконец-то, они поставили тот же самый High Silicon, только серии 350H, у которого есть нормальные кодеки, да, он точно такой же гигагерцовый, но в паре с формулой памяти 2 на 32 вам не нужен ТВ-бокс, наконец-то. Ютубчик 1080p 60 Гц, шикарно, без дропов, без ничего. При этом 4К ролики, высокобитрейтные, через USB-шечку, шикарно. Заявляются они, конечно, много, они заявляются и про HDR, HDR10+, но, к сожалению, я вам рассказываю всю правду. Это такой себе маркетинг, да, он декодирует HDR, HDR10+, но он его конверсирует в SDR, и по факту картинки HDR вы не получаете, но цвета действительно не нарушены, и конверсирует он их правильно. Но давайте учитывать, что они же и сделали цену почти в 2 раза меньше, чем у TD98 Pro, и вы такие, нифига себе. То есть вы хотите сказать, например, вы такие мне говорите, что эта штука может стоить в районе 200-250 долларов, да? За 250 долларов, даже с промокодами нашими будет дешевле на aliexpress.com. Он действительно неплохо работает. Неплохой звук, да, Wi-Fi, как всегда, отстой во всех проекторах до 300 долларов. Потому что в том же TD98 Pro там Wi-Fi действительно тулит. Здесь Wi-Fi заявлен на 6, но он такой себе. И заявлен даже MEMS типа уплавнялки, который нафиг здесь нету, хотя он работает действительно неплохо даже без него. Сказать, что он для внешнего устройства, да, для внешнего отлично. Сказать, что для внутреннего, и внутренний работает отлично. Но мы сегодня проверим и PlayStation 5, под него мы замеряем задержку. В целом проектор мне понравился. По интерфейсам сзади у нас, давай, лисичка показываю, один USB, HDMI-чик, 3.5 выход, и есть у нас вот такой вот LAN RJ45. В принципе, если Wi-Fi там как-то вас душит, включили LAN RJ45 и не мучаемся. При том, что он имеет и автофокус, и автокейстон, и обход препятствий. Вот эта камера, которая с этим работает. Ушли они от эффекта линзирования, уменьшив просто-напросто проекционную площадь на дальность. Мы дальше еще поговорим с вами о фокусном расстоянии. Это очень, очень правильное решение. Нет по углам размытий, красиво все сделано. И еще он откалиброван с завода правильно. По яркости, по контрасту, по цветам. Но это, знаете как, на вкус и цвет все фломастеры разные, а вы можете докалибровать. В режиме реального времени, даже для внутреннего плеера, зачастую проекторы такого ценового диапазона не позволяют это делать, а здесь позволяет. И плюс еще здесь закрытая оптическая система, которая не, ну, она просто закрыта, она герметичная, туда не попадает пыль на матрицу. Удобно, удобно, черт возьми, молодцы. Есть наклонный винт. Есть фильтр входящего воздуха, который можно снимать и чистить от пыли. И в принципе очень даже неплохо. Что есть еще в комплекте? Пульт. Кстати, пультом можно управлять внешними устройствами через ЦИК. То есть просто-напросто здесь есть поддержка HDMI ЦИК в проекторе за 200 с чем-то долларов. Есть вот такой вот кабель, винты крепления. Его можно крепить там, где ножки. Есть HDMI кабель, вот 4 винта крепления. Все, больше ничего здесь нет. А вы, пожалуйста, подписывайтесь, нажмете колокольчик. Мы переходим с вами, смотрим, сколько стоит, и переходим на тесты, потом возвращаемся на выводы. $251, ребят. Он дешевле, чем тот же самый Tandil TD98 Pro,
Но при этом он не хуже, я вам скажу, даже такой, знаете, за эту цену вот прям классный такой комбо, интересный проектор. Цена не окончательная, у нас в описании под видео, кстати, ссылка на проверенного продавца. Во-вторых, у нас там промокодик Лисичка для вас оставила, и плюс там есть промокод, если вы на aliexpress.com закупаетесь, пожалуйста, покупайте. Но давайте посмотрим, что же нам заявляется. За $251, простите, дешевле, где-то 245 получится, даже дешевле. У нас имеется с вами проектор с закрытой оптикой, то есть его не нужно чистить. Здесь матрица не загрязняется, это закрытая система. Дальше у нас с вами 25 тысяч люмен оптических, не путайте. 2.32 у нас, смотрите, HD ARC, это у нас возвратный канал для подключения этого, господи, как его, ресивера. Автофокус, автокейстоун, автоматически у нас вписывание экрана. И еще он подходит для игр. Но как они заявят, мы обязательно это тоже проверим. 6D Keystone, поддерживается офисное приложение. Вообще не понимаю, для чего они написали. Ну, Wi-Fi 6, вот давайте будем честными. В тесте все увидите. Я вам покажу Connect. Тут не рассчитывайте сильно на Wi-Fi. Но справедливости ради скажу, что здесь есть процессор Cortex A53, о котором я уже говорил, что они наконец-то сделали нормальный процессор с поддержкой VP9 и классно все работает. Так, а давайте посмотрим. 20 тысяч к одному контраст, Bluetooth 5, 10-ваттные динамики. По динамикам подтверждаю, а вот MEMS нету. Вот нету его, заплюйте мне глаза, там чистая шахматка на тесте 24 кадра. Там нет MEMS. Теперь дальше, да, картинка. Картинку можно регулировать, можно калибровать прям в режиме вот реального времени, отлично. Ну, HDR10 я тоже там не нашел, ни при каком раскладе, у меня нигде этот режим HDR не проявлялся, ничего. То есть, да, он HDR картинки, он HDR видео конверсирует в SDR, но самого по себе HDR нет. Хотя они заявляются, не понимаю для чего. Чистый маркетинг, но за $250 я и не ожидал ничего подобного. По фокусным расстояниям 1,43 метра 50 дюймов, 150 дюймов на 4,29. Максимально 20 дюймов экран, но здесь я вам не скажу вам, скажем так, расстояние, но 150 дюймов, поверьте, это более чем достаточно. Но насчет Hi-Fi спикера они загнули, конечно, чуть-чуть. Не сильно шумный, это вот по моим ощущениям. Ну и дальше они тут показывают комплектность. Больше мне сказать нечего, кроме того, что подписывайтесь, пожалуйста, нажимайте колокольчик. Если вы не знаете, какой ТВ-бокс купить для такого проектора, то сейчас у нас есть шикарная акция. В закрепленном комментарии, либо в описании под видео есть шикарные ТВ-боксы с 2 годами подписки для наших подписчиков на украинские сервисы. Поэтому переходим уже на тесты. Так, ну что мы видим? Традиционный проектор, и как я уже говорил, это базовый проектор, но с невероятной яркостью. С невероятной яркостью мы сейчас с вами идем сразу же, знаете куда? В AIDA 64, и я вам объясню, почему я считаю это базовым проектором, потому что у него всего лишь 1 ГГц процессор, 4 ядра 1 ГГц, но при этом что сделали Прогага? Они сделали 2 ГБ памяти, для проекторов это нормально, без Google сервисов, на 32 хранилища. Вот это интересное решение. Посмотрим, насколько он компенсирует нам вот этот вот процессор на 1000 МГц. Mali 450 MP у нас графика. И поехали, вот по сети мы сейчас сразу смотрим. Сразу говорю, ребят, сеть даже проверять не буду. 180 мегабит, это у нас будет коннект фактически где-то приблизительно под 60, под 50 это максимум, поэтому не сильно нам интересно. Слушайте, ну вот имеем, что имеем. Как я уже говорил, я редко когда в этих делах ошибаюсь. Ну ладно, слушайте, ну давайте сразу мультимедийку проверять, нам же интересно, а потом уже пойдем там во все проекции и все остальное. А ну-ка пробуем, я знаю, как эти ролики должны выглядеть. Так, я вижу, что... Давайте остановим. Ой, слушайте, а живенько работает, как для YouTube. Для проекционного, ой, что я не то нажал. Сейчас мы посмотрим настройки. 1080p, да ладно. Слушай, что ты 1080p тягаешь? Давайте перезапустим. Сейчас посмотрим. А, ну давай, поехали. Ха! Ребята, 1080p в VP9. Коннект, правда, низковат, 24600 по сети 38,5. Слушайте, а это-то работает?
А это-то работает, и при этом неплохо работает. Давайте, вот я, не знаю, камера, так как камера не передает, я всегда дублирую еще очень хорошим смартфоном, для того, чтобы мы с вами видели реальность. Посмотрите на качество изображения. Вот это красавчик, вот это красавчик, я вам говорю, смотрите. Честная матрица 1080p, потому что эти ролики делал я, знаю, где ветки пропадают на 720p, где ореолы. Здесь ореолов и пропадания мелких веток нет. То есть это честная 1080p матрица и, блин, без дропов. Елки-палки, я в шоке. Как так-то? Ну, вот это уже другое дело. Вот это уже другое дело. Реальный такой, знаете, неплохой проектор. По ютубчику вообще вопросов нет. Слушайте, давайте по проекциям потом посмотрим, по настройкам, по этим всем. Мне прям стало интересно. Ой, я не в тот раздел, мне в приложение надо. Мне нужно в приложение. Давайте зайдем в файловый менеджер. Я очень хочу. Смотрите, он видит два типа дисков, NTFS и exFAT. Я специально создаю свой диск таким образом, чтобы было две версии. Он отлично с этим справился. Хочу посмотреть, знаете чего? Хочу посмотреть 4К тестовые ролики. Так, LG New York 4К, важный момент. Смотрите, 4К ролик он таскает. Супер. Слушайте, яркость хорошая. А вот знаете, что мне интересно? Есть ли здесь какая-то настройка картинки? Да ладно. Да ладно, можно делать прямо на лету калибровку. Молодцы, хорошо. 4К отлично отрабатывают, вопросов нет, с внешнего устройства спокойненько тягает. Так, включаем тест на 24 кадра, фотографируем с выдержкой в 1 секунду проф-камерой и получаем шахматную доску. 24 кадра честных нету, но как и на всех проекторах этого ценового диапазона. Поехали по качеству самого изображения, имеется в виду. У нас нет абсолютно никакого оверскана, все пиксели видны до крайнего, то есть нет никакого задира по пикселям. Смотрите, он откалиброван с завода. Я хорошо вижу все яркостные квадраты, давайте я включу тоже это все дело на смартфоне, чтобы вы понимали, потому что камера не передает. То есть вот этот вот последний четверка, он должен еле-еле быть видным, и я это вижу. Все остальные, при том, что, давайте вот справедливости ради, у нас-то освещение включено, у нас нет полного затемнения проектора, а он, смотрите, с какой яркостью работаем. Смотрите, по контрасту и по яркости он откалиброван. Это откалиброванный проектор с завода, но при этом мы можем его калибровать. У него есть, ну, когда видео смотрим, калибровать на лету. Поехали дальше. Девушки выглядят отлично. Смотрите, абсолютно реалистичный этот. Если кому не нравится, можно всегда что-то подправить. Слушайте, ну, основные цвета. Теперь проверка на амбиент. Смотрите, при переключении мы имеем хороший амбиент-эффект, то есть яркость запредельная, хорошо отрабатывает что на черном, что на белом свете. Видите, у нас специально так сделано. То есть основные цвета очень даже неплохие. Зеленый, видели какой? Вообще топ. Красный, фиолетовый, серый. Так, черный. Меня интересует черный. Давайте по основным цветам. О, черный. Ну, само собой, он черный. Он черный. Теперь дальше. Все квадраты видны. Это значит, что у нас он хорошо откалиброван и по цветам. Слушайте, хорошо откалиброванный проектор. Смотрите. Все квадратики на проступе. Вообще отлично. Все градации, яркостно-контрастный анализ. Идеально. Идеально просто. Я, честно говоря, очень удивлен. Да, Tandil 98 Pro, он интересней и по яркости, и по быстродействию, а этот очень неплохо откалиброван, и он яркий. Во всех цветах яркостно-контрастный анализ, вот черный, синий, зеленый, красный, все работают отлично. Смотрите, все видны квадраты. Теперь по линзированию. Крайне легкое где-то здесь в углу, и то я вам скажу. Нет четкого линзирования, это очень хорошо, оно крайне минимально при прямой проекции. Видите, то есть здесь тоже я вам скажу, смотрите, все хорошо отрабатывает. Девушки тоже выглядят впечатляюще, никаких пропусков веточек нет, то есть это честная 1080p матрица, и девушка выглядит шикарно, просто-напросто шикарно, как и птица.
Как и птицы. Для, ну, слушайте, это да. Вы знаете, как отличить 1080p матрицу от 720? На 720 одна из полосок будет темная. То есть он через одну будет делать. Такой шаг будет интересный. Теперь дальше. В качестве проекционного подходит. Я вижу отлично. Смотрите, все до десятки. Даже восьмерка у нас различима, в качестве проекционного подходит. Слушайте, а по качеству-то изображения даже не надо заморачиваться. У нас получается-то откалиброванный проектор, елки-палки. Ну давайте сейчас пойдем в настройки, я вам покажу проекционную составляющую. В том плане, что у нас с вами есть из проекций автофокусы, автоматическая калибровка автокейстоуна. Смотрите, ручная фокусировка, масштабирование, автокоррекция трапеции при включении, при перемещении, автопреодоление препятствий. Ну вот я сейчас вам показываю вставочку, там автопреодоление препятствий, но там не было автокейстоуна, просто он обходит. То есть я стою, он обходит препятствие, уменьшает экран. Просто отлично. С ручной коррекцией трапеции, видите, вы можете зайти всегда по углам сделать. И при этом у нас есть методы проекции, то есть там прямая, когда там обратная, прямая перевернутая, либо обратная перевернутая, если за экранами, если прозрачные экраны. Больше здесь ничего интересного в настройках нет, обыкновенный проектор. Я очень удивлен, что на 1000 гигагерцовом проце они смогли вытянуть вот такую вот. Так, есть у нас Miracast. Пробуем Miracast и будем сейчас с вами туда что-то транслировать. Затранслируем экранчик свой. Так, NewLink 8577, не путайте, это не Google Chromecast. Это как беспроводной монитор, очень хорошо для трансляций. А ну давай. А вот Miracast у меня что-то не сработал. На смартфоне пишет трансляция, отсюда не выходит. Ну вот, показываю всю правду. Ну не будем тогда на Miracast делать. Возможно, с моим смартфоном не совместим. А по Netflix даже не надейтесь, не сертификаты, Netflix не будет. Bluetooth колонка, проверяем. О, Bluetooth speaker мод. Сейчас как раз и звук проверим заодно. Вот сейчас включаем. NL59, это что, это оно что ли? Да, это оно. NL598, там какой-то там... О, видите, у нас есть режим выключения экрана, либо оставить включенным. Хорошо. Сейчас я включу свою музыку. Так, а ну давайте, поехали. Добавляем громкость. А ну. Громкий достаточно, бюджет среднестатистического телевизора. Басиста чуть-чуть не хватает, но звучит очень неплохо. Я вам скажу, что это даже вот неплохой звук. Он не дребезжащий и относительно приятный звук. Ну действительно, то есть я не скажу, что это прям какой-то... Песенку говорят, что плохую включил. Ну нет. Слушайте, ну неплох проектор, он может справляться без внешнего ТВ-бокса. Без внешнего ТВ-бокса, кстати, есть еще iOS Cast, но это все дело такое. Давайте переходить на внешнее устройство. А ну-ка, знаете чего? Еленовна, ты нам нужна. Так, выбираем устройство HDMI. Сейчас я вам объясню, что мы будем делать. Так, мы с PlayStation 5. Да, мы проверим, можно ли здесь играть. В том плане, что мы должны с вами увидеть задержку. Теперь давайте посмотрим информацию про включенный. HDR не поддерживается, VRR нет, до 60 Гц. Хорошо, давайте протестируем именно на задержку, на input lag. Включаем Playroom. Самая быстрая игра имеется в виду на реакцию джойстика. Поэтому сейчас будет Леночка включать нам. Так, смотрите, как проверяется это все сейчас. Смотрите, как проверяется. У нас есть секундомер, есть кнопка. Мы тапаем. Ой, слушайте, у него минимальная задержка. В отличие от проекторов, которые мы тестировали. Ну, подождите. Сейчас мы по-другому сделаем. Сейчас, Леночка. Мы сейчас выберем режим отображения, режим ПК. Потому что там нет постобработки. И попробуем, будет ли у нас уменьшение. На режиме ПК это значит нет постобработки. Давай. Ну, практически ничего не изменилось, но input lag есть, но он минимален, играть можно. Для проф
не рекомендую. Для проф надо выбирать гейм-версии какие-нибудь, что есть, то есть. Именно для ребенка, допустим, для вас обыкновенные игры поиграть будет более чем достаточно, я вам скажу. Спокойно можете с этим работать. Не, поиграть очень даже. А давайте посмотрим на ТВ-боксах, сможем ли мы чего-то придумать, да, такое. Для консолей подходит, хорошо. Так, ТВ-бокс. Подключили внешнее устройство, идем в настроечки. Давайте посмотрим на изображение и звук. Дает SDR до 1080p 60 Гц, что в принципе и требовалось доказать. Слушайте, но так как у нас есть стандартная регулировка картинки, кстати, есть еще звуковой режим, да, то есть мы можем здесь, у нас есть эквалайзер, да, там, допустим, под новости, под пользователя, виды спорта, фильм, музыка, новости, стандарт. Мы здесь проверяем только воспроизведение каких-то там, ой, слушайте, а что? О, знаете в чем прикол? Он ЦИК поддерживает. Я сейчас управляю пультом проектора внешним устройством, ТВ-боксом. У него есть встроенный ЦИК, и он понимает протокол ЦИК. То есть я фактически одним пультом управляю и ТВ-боксом, и проектором. Но я вам скажу, так как он не Bluetooth, то тут особо радоваться не нужно. Давайте попробуем, как у нас ютубчик воспроизводит. Я сразу скажу, что у нас по изображению. Неплох. Проектор крайне плох. Вот очень мне нравится, я вам скажу, прям... Нет, внешнее устройство все-таки вообще отлично воспроизводит. Я для внешнего устройства его, в принципе, и рекомендую. Если втиснуть 4К сюда, именно в даунскейлинг, интересно, как это будет работать. Очень и очень неплохо. Ребят, я готов пройти, прорезюмировать. Вот сегодня я даже особо не мучился с этим проектором и готов вот сказать свои выводы. В качестве выводов скажу, это все подвигаю. Проектор за его цену получился классный. Мы рекомендуем, люто рекомендуем. Если вы хотите сэкономить, но хотите при этом получить качество вот очень достойное, то, пожалуйста, Прогага для этого подходит. Если хотите топ какое-то качество из проекторов такого вот типа, да, 1 LCD, то TD98 Pro просто пушка. Я свое слово сказал. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.